Слушайте, как Аллах обращается к нам. Люди, которые поминают меня, это люди моего собрания. Люди, которые благодарят меня, это люди, которых я одарю большим. Люди, которые повинуются мне, это люди, которым я дарую свое почтение. Я никогда не перестану проявлять свою милость к людям, которые ослушиваются меня. Если они покаются, то ведь я их возлюбленный. А если они не покаются, то я буду для них лекарем. Я испытываю их бедами, чтобы очистить от недостатков. Кто явится ко мне, я приму его издали, а кто отвернется от меня, я позову его с близкого расстояния. Если кто-нибудь оставит что-либо ради меня, то я одарю его тем, что лучше этого. Кто желает снискать мое довольство, то я желаю того же, что и он. Я буду с тем, кто будет со мной.